Здравствуйте, в эфире программа «Перекресток» в пражской студии Айнура Джекшевзе. В России один за другим отменяют концерты лидера культовой рок-группы «Машина времени» Андрея Макаревича. Так, выступления не состоялись в Кирове, Новосибирске, Самаре, Петербурге. В начале августа Макаревич дал благотворительные концерты на востоке Украины, средства от которых пошли на поддержку украинских беженцев. Увы, но нашлись и в обществе, и среди СМИ доброжелатели в кавычках, посчитавшие, что рок-музыкант развлекал на тех концертах украинских военных, и тем самым поставившие на Макаревича печать антироссийски настроенного гражданина. Известный музыкант был в числе представителей российской интеллигенции, подписавших в начале осени заявление против войны в Украине. Напомним, свои подписи под заявлением Конгресса интеллигенции против войны, самоизоляции России и реставрации тоталитаризма поставили известные деятели культуры, науки Людмила Улицкая, Лия Ахиджакова, Владимир Мирзоев, Андрей Смирнов, Георгий Сатаров, Андрей Пьянковский и другие. А как реагирует на те или иные события в своих странах интеллигенция Центральной Азии? Способна ли она реально влиять на общественное сознание и общественное мнение? Имеют ли те же актеры, писатели или ученые мужество высказывать свою гражданскую позицию? И чем чревато их несогласие с политикой официального режима? Казахский писатель Кабдеш Джумадилов считает, что интеллигенция в стране разобщена. Она потеряла былой потенциал оппонирования властям в вечном, как мир, споре «поэт и власть». Если на заре независимости Казахстана лидеры творческой элиты открыто выступали с критикой в адрес властей и выступали с протестами, поднимали инициативы, сегодня такого движения в обществе просто нет. Об этом в интервью казахского писателя Кабдеша Джумадилова нашей программе. Как вы думаете, насколько свободна интеллигенция в Казахстане? Удается ли интеллигенции осуществлять свою миссию? Интеллигенция в нашей стране оказалась не в состоянии выполнять свою миссию. У ее представителей оказались разные интересы. Раз она ослабла, слабее становятся ее возможности. Интеллигенция сейчас полностью не свободна и не является единым целым. Власти намеренно разделяют нас. Часть интеллигенции близка к властям, эта группа поддерживает власти, им ежегодно дают государственные и президентские стипендии, они находятся на коротком поводке, поэтому эта часть интеллигенции не свободна. Другая же часть находится на стороне народа и оппозиции. Кроме этого, интеллигенция подразделяется еще и на русскоязычную и казахоязычную. Некоторая часть творческих людей делится между собой еще и в зависимости от возраста. Власти считаются с интеллигенцией? Последние несколько месяцев наблюдаю перелом со стороны властей. Прежде президент Назарбаев говорил, что у Казахстана не было ни государства, ни границ. Путин, делая вид, что хвалит Назарбаева, также начал высказывать сомнения о существовании казахской государственности. Это вызвало недовольство интеллигенции. Однако в последнее время власти Казахстана намерены отметить 550-летие казахского ханства. К тому же изменения произошли и в законодательстве по приему оралманов. Все эти проблемы в свое время поднимались интеллигенцией, поэтому все это я воспринял как благоприятные признаки. Даже если президент это мероприятие превратит в свою предвыборную кампанию, я буду знать, что мнение интеллигенции было все-таки услышано и учтено. Мы тоже хотим, чтобы интересы двух сторон совпали. В Туркменистане с первых дней независимости творческая интеллигенция и ее потенциал неизменно находятся на службе у первых лиц государства. Многие деятели искусств, посвящавших свои творения стихи, прозу, театральные постановки и музыкальные произведения, первому туркменбаши Сапармураду Ниязову теперь с тем же рвением поют оды его преемнику Гурбангулы Бердымухамедову. Но это, разумеется, не говорит о том, что творчества как такового в стране нет. О ситуации в Туркменистане в материале Гозель Ходайбердиевой.
В настоящее время в Туркменистане в качестве автора различных литературных и научных произведений, а также исполнителя и вдохновителя традиционной и массовой культуры все чаще звучит имя президента Гурбангулы Бердымухамедова. И чем нагляднее его творческая активность, тем меньше упоминают тех, кто непосредственно вносит в процесс свой вклад. Очередным примером тому постановка спектакля «Птица счастья» по одноименному произведению президента об отце самого президента. Спектакль, премьера которого состоялась в конце октября, это повествование о жизни отца Гурбангулы Бердымухамедова Мяликкулы Бердымухамедова. В финале сам Мяликкулы Бердымухамедов выходит на сцену к актерам. Звучит его благодарность сыну и стране. Официальная пресса отметила, что благодарные зрители наградили создателей спектакля заслуженными овациями, тогда как публика, состоявшая из высокопоставленных лиц, чиновников, студентов и старшеклассников, скандировала «Слава Аркадагу, покровителю», выражая тем самым благодарность самому президенту Бердымухамедову. О том, кто же представил действо публики, равно как имен режиссеров, авторов сценария, постановки, оформления и музыкального сопровождения публики, так и не сообщили. В свое время только официальные творческие объединения Туркменистана насчитывали сотни представителей интеллигенции. Сегодня в творческой жизни страны едва ли можно найти упоминание десятка тех имен. Вопрос гражданской позиции представителей интеллигенции в Таджикистане стоит достаточно остро. Не так давно там была привлечена к суду газета за критическую публикацию об интеллигенции, предпочитающей отмалчиваться и сохранять стороннюю позицию при обсуждении актуальных злободневных проблем. Страх попасть в немилость вынуждает многих представителей творческой интеллигенции отсиживаться в тени. Лишь редкие из них оказываются способны открыто критиковать власти. Об этом материал Хиромон Бакозода из радио Озоди. 20-25 лет назад в этой стране историю делали они, цвет нации, поэты, писатели, театралы. По их инициативе таджикский язык приобрел статус государственного. Навруз возвысился до уровня официального праздника. Первый и последний раз кандидатом на демократических выборах президента страны смог стать кинорежиссер Давлат Худоназаров. Бурные обсуждения важнейших для страны вопросов на парламентских сессиях заканчивались глубокой ночью, и никому из них не была чужда судьба собственной страны. Но потом была война. Многие из них были обвинены в разжигании конфликта. Впрочем, по сей день не дана объективная и взвешенная оценка событиям середины 90-х. Но именно после этого, как говорят эксперты, свобода слова в стране оказалась под угрозой. Сегодня собирающиеся традиционно на встрече с президентом сотни работников творческих профессий уже не пытаются обсуждать с ним важнейшие проблемы. Раскритиковавшая эту, по мнению самой журналистки Ольги Тутубалиной, неинтеллигентную позицию таджикской интеллигенции, попала в суд. По мнению известного театрального режиссера Барзу Абдуразакова, сегодня в Таджикистане нет героев, кому бы можно было подражать. Мое слово, мое отношение к жизни, мое отношение к социальным проблемам, оно все кодировано в спектакле, этого избежать нельзя. Театр – социальный фокус. Сам Барзу Абдуразаков, известный активной гражданской позиции, превратился в редкий символ правдолюба и борца. Он не боится критиковать власти, заступается за несправедливо осужденных и не скрывает досады, признаваясь в том, что еще не пришло время, когда одна театральная постановка может поднять людей на улицы. На днях в мемориальном комплексе Атабеит, расположенном на окраине Бишкека, почтили память жертв политических репрессий. В комплексе захоронены тела 137 кыргызстанцев, которых в 1938 году расстреляли как врагов народа. Среди них было немало представителей интеллигенции – Касым Тыныстанов, Турекул Айтматов, Ташим Байджиев и другие. На заре независимости деятели культуры, искусства, поэты и писатели Кыргызстана были особенно активны. Они в какой-то мере стали острым критиком власти, посягавшей на свободу и демократию. Деятели культуры старались выражать свою точку зрения через собственное творчество. А в 1993 году Верховный Совет Киргизской ССР, избранный в условиях и по законам позднего советского периода, принял новую конституцию, которая стала залогом независимого государства. Среди депутатов того парламента, который остался в нашей истории не иначе как легендарный, было немало представителей творческой интеллигенции. Сейчас, на данный момент,
интеллигенты, как динозавры ледникового периода, вымерли. Нигде не слышно их. И самое главное, нет нужды, наверное, не востребованы. В кыргызской истории было немало представителей творческой интеллигенции, которые, открыто не боясь, могли высказывать свое мнение в адрес властей. Но сегодня почему-то кыргызская интеллигенция молчит. Айгерим Акылбекова, Улан Асаналиев, специально для «Перекрестка» из Бишкека. Так совпало, что именно в эти дни в Чехии отмечают 25-летие бархатной революции. Главной оппозиционной силой в ней был гражданский форум, создание которого инициировал писатель, драматург, правозащитник Вацлав Гавел. Про первого президента Чехии говорили, что он возвел нравственность в принцип государственной политики. Другие же утверждают, что именно творческая натура человека, его умение достучаться до сердец с помощью слова, помогли ему стать истинным лидером нации.